Шалом, це Славко, послухайте этого идиота, це Джей Дивенц, вице-президент с полученных штатилов. Вопросы безопасности и обычно мы а, а, имеем в виду угрозы нашей внешней безопасности. А, конечно, здесь собрались военные лидеры тоже. Администрация Трампа а, действительно очень обеспокоена вопросом европейской безопасности и считает, что а, нам необходимо урегулировать ситуацию в России и Украине и мы так на разумных условиях. А также в предстоящие годы в Европе необходимо существенно а, увеличить расходы на обороны, и заботиться о собственной безопасности. Угроза, которая меня больше всего беспокоит, это не Россия, это не Китай, это не какая-то другая внешняя сила. Меня волнует больше всего угроза изнутри. И, и, и отход Европы от некоторых фундаментальных ценностей, которые она разделяет Соединенными Штатами. Зараз вы знает, если какие ценности. Президент Европейской комиссии недавно выступил по телевидению и был рад, что румынское правительство только что аннулировало результаты выборов полностью. И э, не все идет по плану, и может что это происходить и в Германии на самом деле. И такого рода заявления безответственные, конечно, шокируют американцев, потому что многие годы нам говорили, что все, что мы э, поддерживаем э, во имя наших общих демократических ценностей, и все, что э, в отношении политики Украины, в отношении Украины, и э, где где а, а, цифровая цензура существует в качестве защиты демократии. Когда мы видим, что европейские суды аннулируют результаты выборов, то мы должны задаться вопросом, а действительно ли мы а, соответствуем надлежащим высоким стандартам. И я считаю, что мы а, все заодно, и на, мы должны не только говорить о демократических ценностях, но жить в соответствии с ними. И а, многие из вас в этом зале, наверное, помнят... А, а, что происходило во время холодной войны, а защитники демократии противостояли силам тирании. Звитки да? тоби знати, а, что було в холодну вину, те ты тоди бул. Пиздец. А, люди в, в, закрывали, если они закрывали церкви, если они а, а, аннулировали результаты выборов, но, к счастью, мы победили в холодной войне. И Я припиню цього ідіота. Далі послухайте самі. Ви розумієте, що він говорить? Він каже: треба відкрити дорогу правому популізму, треба відкрити дорогу Путіну, його агентурі. Європа не має боронитися проти альтернативи Фірдойшланд. Не має боронитися проти лепена, не має боронитися проти словацьких, угорських румунських популістів. В Румунія Європа має припинити бути тією. Милою, дивною, майже мертвою мультикультурною плюралістичною Європу і стати мертвою Європою, власне Євразією правих популістів. Ця людина хоче кінця європейської цивілізації. Ця людина прокрадає дару. це власне голос Маска. Ну, що на це все можна сказати? Я починаю вірити, що ці придурки приберуть старого придурка. Трампа і оцей ідіот буде нести маячню чоловіка в високому замку. Я скажу, що чоловік в високом замку перестає бути романтикою за нацизм, все-таки там мова трошки за інше. За great again, Розумієте, зробіть правих негідників великими знову. Буде тим, хто виступав за свободу. Конечно, совершаются ошибки, и но нельзя распоряжаться о каких-то инновациях и заставлять людей говорить им, что думать, что чувствовать, во что верить. И мы считаем, что это все взаимосвязано. Бачит, только Путин может заставлять и его деньги, и вы заставлять людей верить, думать и говорить. Если у вас есть какие-то иллюзии после этого всего, то у меня их 那么。